между нами уже почти что 10 веков накопилось столько разниц, столько вырыты рвов, чем не нами, а именно Римом, что эти рвы надо засыпать. Это не просто какая-то ссора личная, это разница жизни, разница мистики, разница веры, разница поведения, разница морали. Во всем разница. Это же серьезная вещь. Что же мы будем только перечислять, что мы верим в Троицу, и они верят в Троицу, они верят в Матерь Божию, и мы верим в Матерь Божию, они верят во святых, и мы верим, будем перечислять по пальцам, во что они верят, во что мы верим. Абсурд. Во-первых, в Троицу уже верим мы не одинаково. А филиоквы куда денете? Куда вы денете филиоквы? Это серьезное нарушение догмата Троицы Святой. А Матерь Божия непорочное зачатие. Что это такое? Это не признано никогда ни святыми отцами в продолжении 10 веков. Это не было признано. Как так? Может, Матерь Божия вдруг ее Святая Троица выделила, и она совершенно не причастна никакому первородному греху Адама и Евы. Да что это такое? А почему Господь не сделал для каждого человека? Так может, просто можно было сделать бы. Но если вы возьмете эти самые сверхдолжная благодать. Ну что это такое? Сверхдолжная благодать. Какая это может быть сверхдолжная благодать? Когда наш святой Ор умирает и плачет, ему говорят: отче, ты 85 лет подвязался в посте и молитвы, в пещеру жил отшельником, и ты плачешь. Он, конечно, это промыслительно сделал, чтобы дать поучение своим ученикам по смирении. А он ответил: а я не знаю, любезны ли были, приемлемы ли были все мои подвиги моему Господу. Где тут может быть какая-то сверхдолжная благодать? Вы знаете, что такое сверхдолжная благодать? Вы не знаете. Это можно запутаться вообще. Это значит, что святой молится, и ему Господь прощает. А когда он просил Господь ему, а кто это может быть судьей? Папа Римский. Значит, когда этот святой уже прощен, а дальше начинает молиться и поститься, то уже ему идет благодать Божия сверх. Не нужно ему больше. И вот эта благодать Божия идет как бы в сокровищницу церкви, как в банк. И оттуда Папа Римский черпает и дает другим, у кого не хватает. Ну что это такое? И таких вещей столько накоплено. А потом вдруг мы сидим за стол, говорим: мы хорошо. Да мы разные люди совершенно. Да вы войдите в храм католический. Да там же будет холод духовный. И вот так все. Из чего только, и вдруг мы, значит, все хорошо, протянем руку друг другу, а эти все разницы, эти разницы нравственные, это же не фантазия, это же не пар, это не какая-то отвлеченность, абстракт, это же жизнь. Они же больше не постятся совсем, постоянно никого не признают почти что. Можно чуть не за 2 часа до причастия кушать, пить, что хотите. Никогда мы такие вещи не примем, никогда святые отцы этого не принимали никогда. Пусть они вспомнят своего святого Людовика, какой он был святой. Он православный был почти что. И принимал все как православный. То есть это забытое имя, абсолютно забытое. Куда они идут вообще? У них теперь музыканты, эти самые рок-н-рок выступают в церкви. И вдруг и все это не признаем, будем, значит, лобзаться, что мы одинаковые христиане. Позвольте. Кто-то из нас христианин, кто-то совсем не христианин. Уже больше даже и назвать нельзя христианином. Вот у католиков, на каждом шагу мы говорим, что мы католики ближе всего к нам. В каком смысле? В количестве догматов. И все. Но каждый догмат ничего общего не имеет с нами. Мистика их это ужасная. Это же ужасно. Мистика ихняя. Ведь ихний проповедник, ихний духовник говорит какой-нибудь там, вот, как бедные монахини: знаешь что, вот ты представь себе, идет Христос. Представь себе. И ты, значит, встречаешь его, падаешь на колени, падаешь к ему ногам, обнимаешь его ноги, целуешь его ноги и просишь прощения. А мы говорим: Боже, сохрани что-нибудь воображать. Наш духовник говорит: Боже, сохрани что-нибудь воображать. Воображение – это самое ужасное свойство, когда оно так употребляется. Боже, сохрани воображать, что ты видишь Христа. Вот страсть пошла. Они сумасшествие, прелесть. Что такое прелесть? Это помешательство. Вот этого
начинаются стигматы, просят какой-то мнимый святой, чтобы, значит, потерпеть такое состояние, как Христос. Он молится. Это называется невропатология, ни больше, ни меньше. То же самое, как женщина, которая не хочет иметь ребенка, во что бы это ни стало. И у нее начинаются все признаки беременности. Все абсолютно. И когда 9-й месяц приходит, у нее ничего нету. Никакого младенца нет. Это патология. Психопатология. Вот так же самое он молится, чтобы и у него появляются раны. Это ужасное состояние, демоническое состояние, мы говорим. А у них он святой. Какая разница? А это чисто невропатология. Невропатология – это целая наука медицинская, которая утверждает, и у меня пример, я говорю о беременной женщине. Так можно быть и так себе воображать. Ведь человек – это богоподобное существо. Воображать, что у меня раны, и начнутся раны. Сначала будет здесь чесаться. Потом что-то еще, потом больше. Вот и все. Но это же ненормальная вещь. Это болезнь, а не святость. А у них это святость. Ну вот так во всем у них. Так во всем. Я их прекрасно знаю, потому что я кончил католический колледж. Прекрасно видел все это. Так что в этом отношении это рационализм и эмоциональность, плюс это не считать святостью. Вы подумайте, Мария, это самая, ихняя святая, так называемая Терезия. Je vais aller au ciel pour faire du bien sur la terre. Ну, это какой святой православный сказал такую вещь? Я иду на небо, чтобы делать добро на земле. И сыпать такие цветочки. Знаете, для нас это смешно. Для нас это прелесть, а у них это серьезно понимается. Совершенно серьезно понимается. И они хотят это нам еще навязать. Терезию. Непременно. Я даже как-то был в Париже, давно это было, и как-то вошел в какую-то квартиру, вошел дома, знакомые какие-то были у меня. Смотрю, у них в углу красном. Спросили, боже мой, Терезия. Я говорю, это что такое? Откуда? Терезия. Знаете, какой-то там прошел уже католик, знаете, иезуитку прошел там. Снимите, говорит. Она бедная девушка, говорю. Бедная девушка, которую закрутили, завертели и сделали из нее психопаткой. Но несчастное существо. Все, у них, значит, рационализм и плюс эмоциональность. На эмоциональность они страшно играют. И эта эмоциональность, доходящая до патологии, это не святость. Ни больше, ни меньше. Как нам относиться к Лурду, то есть к явлению Божьей Матери, там, исцеление? Да вы смотрите, что происходит. Лурд, даже если поедете в Лурд, если даже что-то было там, то грота, это грота, где явилась Матерь Божия, она давно уже забыта. Туда уже не обращаются. А главное, весь центр переносит к чему? Колоссальный такой, железобетонный, сделан такой, трубы, я не знаю, как называть это, аллея такая. По обе стороны кровати и больные лежат. И что? Выходит, значит, аббат с большой штукой такой, и там большого размера облетка. Это тело Христово, их тело Христово. Он идет, значит, а где же Матерь Божия, а где идут ничего? Они хотят использовать это, чтобы доказать, что католицизм, рационализм, эта таблетка, она исцеляет. И вот лежат эти несчастные больные, к ним приближается эта процессия. Хотя бы тут статую Матери Божией принесли, нет. А икона говорит, забудьте, никого нет там. Вот они подходят и начали этим благословить. А те уж заранее кричат, массовое сумасшествие. Никакого исцеления. Массовое сумасшествие. Вот. То же самое, это как я... в Испании, как называется это, Фатима. То же самое, это дети видят. Больше никто не видит ничего. И все смотрят на детей, смотрят. А что вы видели? А вот Матерь Божия видели. Что там не видели несчастные дети? И она сказала, что? Она сказала, что 1:30 она будет завтра здесь. 1:30. Знаете, и разница нашего святого.
Отец Григорий был такой у нас монах, брат родной отца Киприана, нашего иконописца. Я с ним смотрел, я был, как бы вроде, как лекарь. Не лекарь. На мне была лишь аптека в монастыре. Но он сейчас меня смотрел и ухаживал за ним все. Вот он мне говорит. И я его исповедовал и чистил перед смертью. Он мне говорит, я, отец Виталий, читал правила к святому причащению. И вдруг, я говорю, почувствовал, что ко мне приближается Матерь Божия. Я пал на землю и умолял Матерь Божию остановиться. Ибо ее приближение ко мне, несчастным, грешным человеком, меня делает таким, что я чувствую, что если она не остановится, я взорвусь, и я на куски разлечусь. Вот это православие. А не то, что, знаете, 2:30 Мать Божия придет завтра. Вот он разница между православием и католицизмом. Он пал на колени, пал на землю, умолял Матерь Божию остановиться. Его не может выдержать ее святости, ее непорочности. Вот это православие. Вот это настоящее православие. И Матерь Божия остановилась. Это наш праведник умирающий. И вот вам и дети, которым говорят, что Матерь Божия якобы сказала, что 2:30 она будет снова здесь завтра. И они все 2:30 целыми толпами идут туда. Вот это. Или как праведный Ор, когда умирал, то он начал видеть, он плачет. Очень. Ты столько подвязался. Ты 80 лет прожил в пустыне. Ты подвязался. Почему ты плачешь? А я, говорит, не знаю. Угодны ли были мои дела моему Богу? Это православие. Вот это православие. Вот в церкви святой, конечно. Он нам дал пример, как надо поступать. Я не то, что на копейку там намолился и уже кричишь на рубль, что мол, какой я подвижник. Да, вот это православие. То есть православие это, во-первых, конечно, смирение. На кого возлюбил? Господь говорит, на только на кроткого или смиренного, исполняющего слова мои. Вот на этого я возлюбил. Как нам относиться к статуям, которые вокруг? Что вы? Как нам относиться к статуям, которые вокруг насажены, особенно здесь во Франции? Статуи, распятие искаженное, ноги на ногу, там как будто бы, значит, Христа изображается, или статуи как будто бы изображает Божию Матерь. Как нам... Знаете, конечно, это все картинки. Вообще, Спаситель наш и Спаситель католический. За католическим Спасителем нет самого Спасителя. Только одно осталось имя. Они называют Спасителя Иисусом Христом. Но Иисуса Христа за ним нету. Это факт. Потому что возьмите вы их распятие, которое носит все время Папа. Это вот так. Вот так он распят. Видите, у него эти пальцы сжаты вот так вот от того, что гвоздь здесь. Они это рассчитали по-медицински. Если бить гвоздь здесь, то пальцы сделают вот так. Но наш Спаситель на кресте, у него только пальцев нет. Он как орел. Как орел. Парит над всеми. Наше распятие спокойное. Уж это Бог распятый. И не может быть никаких этих самых выражений, искривленных чувств или искривленных движений в теле. Они проанализировали точно по-медицински, что происходит с человеком распятым. И точно говорят, распятый человек, первое, что будет температура, потом кончается столбняком. Замечательно. Кончается столбняком. Столбняк будет. Конец это смерть. Это будет смерть. Проанализировали точно по-медицински. Но Господь выше медицины. Он пострадал, болезнь все давно.
Вот, конечно, нас православных смущает что? Часто это общее заблуждение. Для нас, конечно, Иисус Христос – это драгоценное имя. Это имя нашего Спасителя, Бога-человека. И оно нам дорого, безусловно. Мы видим, значит, что католик называет его тоже Иисусом Христом. И, значит, вот, там тоже вера, там тоже вера. Ну. Да, там есть имя, но за именем нет самого Спасителя. Это точно, потому что вы не чувствуете ничего, абсолютно не чувствуете ничего. Говорите вы прямо в католический храм, вы что не чувствуете, кроме холода, ничего. И надо быть честным, сказать ничего, совершенно ничего. И даже водичка, которой они помакают свои пальцы, она соленая, они не верят, что святая вода не портится. Они соли прибавляют туда, чтобы убить бациллы. Вот это католицизм. Это католицизм. Так что лучше, конечно, нашим отговаривать, чтобы не говорили, когда проезжают статуи, католические статуи, чтобы не указывали, вот это Царица Небесная наша, или здесь или Спаситель наш, они крестятся. То лучше этого не поддерживать такую вещь. Никаким образом. Бог сохрани. Возьмите, Матерь Божия, которая нарисована у них, это иллюстрация, скорее, это не икона. У нас иконы Матери Божией. Это не картинка, это не иллюстрация. А у них иллюстрация. Ну, и они называют это Матерью Божией. Конечно, такие изображения, если они попадают вам в руки, и кто их вам подарил, ну, сердитесь и все. Прямо сердите, но не ежите у себя. Потому что это не Матерь Божия. Они называют это Матерь Божия. Это Матерь Божия. И сколько этих самых сентиментальных, ужасных, таких, знаете, изображений Матери Божией, Спасителя сердцем, значит, вот это. Почему? Он говорит, вот как митрополит Антоний очень большим юмором говорит, а почему не печенка? Совершенно справедливо говорит. Сердце, вот пылает сердце. Ужасно это. Католицизм ужасная вещь. В общем, вкратце можно сказать, что то, что у них есть, то все это, то, что есть у католиков, то оно все не настоящее, это подделка. Да. Вот, значит, истина. Я только так говорю. Знаете, написано, как в жизни, если написано булочная, там торгуют хлебом, наверняка. Этого никого нету. А у них написано булочная, там хлеба нет. Хлеба нет. Вот это вот то, что они делают своей религией. Церковь, а там не церковь, церкви нету. Это то же самое можно сказать сейчас насчет московской патриархии, правда? Да, это вопрос очень важный. Если вы говорите об этом, я скажу так, что в каждый век Господь попускает своей церкви быть чем-то искушаемой. Это так есть. Мы видим это просто по учебнику истории церкви мы видим. И что же? Что нас сейчас искушает? Католицизм, уверяю вас, он больше не искушает. Мы его уже положили на полочку, поставили номер, архив. Архив искушений. Все. У нас уже больше... Ну, мы ради образования, мы, конечно, посмотрим, чтобы, если нас спросят кто-нибудь, что такое католицизм, мы должны ответить, понимаете, ну, все-таки какое-то образование имеет минимальное. Ну, мы скажем, что католицизм, но уже нас это не захватывает. Это уже... А кто еще? Протестантизм еще меньше. Вообще протестанты уже себя изжили совершенно. Ибо всякая ересь, какая бы она ни была, она естественно человеческой душою берется, переживается и выплевывается, в конце концов. Потому что ересь есть колона Духа Святаго, и ересью жить нельзя. Можно быть захваченным какой-то, знаете, экзальтацией, какой-то чувством такого, знаете, заблуждения. Можно быть захваченным, мы видим это. Но жить нельзя все время так. И человеческая душа, это перемоль, а потом и выплеснет. Вот что совершилось сейчас с массой католиками. Они верующие. Они только смотрят,
Смотрите, церкви пустые у них, совершенно пустые, абсолютно пустые. Они ни во что не верят больше уже теперь. Да их аббаты тоже. Они похожи на древних жрецов, которые не могли посмотреть друг другу в глаза, не смеясь. Древние жрецы, которые верили в Юпитера, Венеру, не знаю, кого там еще, всех бесчисленных богов, они, конечно, ни во что не верили больше совершенно. И когда они жертвы приносили, это был доход у них, знаете, как требы, знаете, то они начали что-то понимали, смотрели друг другу в глаза со смехом, понимая, что не обманщики. Все. То же самое у них. Сейчас совершенно католики сейчас совершенно себя решили. Есть некоторые души, которые еще... Я встречал таких. В особенности, помню, жена одного судьи в Квебеке, в Канаде. Этот судья был очень хороший человек. Он был поставлен правительством квебекским как даровой адвокат для бедных. Он ничего не брал, и он не имел права брать, и он был на жаловании у правительства, но он помогал разрешать всякие вопросы. Я не был с ним знаком, потому что у меня много было случаев, когда нужно было его направить наших прихожан, некоторых, разрешать всякие вопросы. Так у него была жена. Я помню, даже католический священник мне сказал, жена этого судьи, она говорит, просто православная бабушка. Не сказал бабушка, а православная бабушка. И она такая была. Она как-то сумела, непостижимо сумела верить в Матерь Божию без всякого этого самого Immaculée Conception, непорочного зачатия. Как-то сумела это все избежать. Это просто по милости Божию. Просто верила в Матерь Божию в простоте своего сердца. Без всяких этих самых непорочных зачатий и прочей ерунды. Да? Просто Матерь Божия, Спаситель тоже. Она была очень хорошая, милая жена. Она уже умерла, давно уже умерла. Но вот такие есть еще, как, знаете, невероятные бриллианты. Это еще неизжитое православие в католицизме. Но их уже, можно сказать, найти можно только как бриллиант. Есть такие, да. Потому что католицизм, когда откололся от нас в 1954 году, то не сразу эта ересь дошла до всех. И все сразу изменились. Нет, это невозможная вещь. Ведь долго-долго еще на периферии католицизма существовали православные люди. Ну, теперь уже почти что нет, конечно, уже за эти 10 веков все это было поглощено. Вот. Но все-таки вот так. Так что я никогда камень не бросаю на католиков, когда я с ними встречаюсь. Я стараюсь держать себя просто. Но, конечно, если они меня спросят что-нибудь, я отвечаю. Меня раньше приглашали часто, чтобы я провел беседу с французской молодежью, знаете, о том и другом. Я думал всегда, о чем мне говорить? Что не возьмешь, что не то. Все будет обличение католицизма. Так я, помню, выбрал такую тему. Православие в жизни. И тут я им сказал горькую правду, но уже бытовую. Это уже не догматы. Я говорю, у нас, православных, чувство к хлебу особое. Мы не можем видеть кусок хлеба на земле. Мы поднимем его, поцелуем и положим камень повыше, чтобы птицы его съели. Но мы никогда не позволили себе буханку хлеба гонять, как футбол. А это, я говорю, видел здесь на улицах молодежь буханку хлеба гоняет ногами, как мяч футбольный. У нас это в мысли не может прийти такая вещь. Это мы почувствуем, что это же хлеб, такое же причастие у нас, как хлеб. Мы не можем это разъединить, хлеб от причастия. У нас к хлебу именно это благовение, потому что это такое же причастие, такой же вид причастия у нас хлеб. У нас в голову не может прийти такая вещь. А я увидел и говорю, это сидела молодежь, знаете, гоняет буханку хлеба, гоняет футболом, я говорю.
Это немыслимая вещь у нас, я говорю. Вот такие вещи я представил православные, как в быту мы живем. И другие примеры давал тоже. Вот так. То меня просили, чтобы я какую-то лекцию сказал в университете. Но это уже серьезнее. Думаю, меня хотят провоцировать, значит, наверное, чтобы я, значит, как-то их уязвил, и что такое сказал неприятное. Ну, я думал, а потом, значит, я им буду говорить об иконе. Я достал диапозитивы лучших икон, которые я мог достать. Потребовал, чтобы у меня был экран и фонарь. И вот я начал лекцию по-французски. Начал лекцию о том, что такое икона. Какая разница между иконой. И тут я их здорово, тут уж не подерешься ко мне. Я их здорово выпорол-то. Я говорю, что у нас икона это не картинка. Это имеет свои законы. Неписанные, может быть, когда-то будут написанные. Как надо писать икону. С каким чувством и с какой техникой. Потому что это догмат. Икона это догмат, это истина. Мы изображаем на полотне человека бесстрастного. На лице не написано никакой страсти. Это нужно уметь, я говорю. И примеры, говорю, вот мы нашего святого иконописца Андрея Рублева, его изображение апостола Петра. Посмотрите, что написано. У него шея, не шея, а вырия вот такая. Это, значит, другими словами, этот святой иконописец нас отталкивает от этого. Не нужно на это смотреть это. А нас ведет куда? К чему? К глазам апостола Петра. И когда он вас доведет до глаз апостола Петра, то вы видите, как мазком можно было изобразить глаза апостола Петра, в которых вы видите проникновение, что он насквозь вас видит. Мы с вами что-то, может быть, даже немножечко по внешности агрессивное, что он смотрит на вас, он проникает в вас, он прокалывает вас. А с другой стороны, невероятная кротость. Как мазком, я говорю, можно это изобразить, без помощи Божьей никак, я говорю. Мазком и краской изобразить такую вещь. Кротость и проникновение. Вот я говорю. А потом я говорю, возьмите изображение нашего Георгия Победоносца. И изображение западное, не говорю католическое. Западное изображение. Но западное изображение красивое. Конь Георгий Победоносец на белом коне, знаете. Но конь, значит, на дыбы стал, на задние лапы стал, ноги стал. И, значит, Георгий Победоносец, значит, устремляется, страшно устремляется на дракона, а дракон тоже встал на одном уровне, и дракон пасть открыл, у него из пасти огонь. Фу, страшно. И вообще неизвестно, кто кого победит. Впечатление такое, неизвестно, кто кого. У нас никакого нет сомнений. У нас, во-первых, тоже святой на коне. Ноги передние еле-еле оторвал от земли, так что даже равновесия нет у него. Нарочно, что он есть у Бога. Он одной рукой держит поводья, а другой почти что пальчиками держит копье. И пронзает кого? Не дракона такого с огнем в его пасти, а какую-то мерзость, какую-то жабу, отвратительную жабу. Внизу он ее пронзает. Да не он, а Бог, потому что в конце его пики, да, как назовите, крест. Спокойно все. И нет никакого сомнения, кто победит. Абсолютно нет. Уже победа здесь. Вот такая разница. И так я говорю во всем. Помните, вы в Ватикане, я говорю, есть такое изображение Сикстинской капели. Христос возносится. Вы знаете, Христос
мускулы у него. И тут мускулы у него, все. В смысле анатомии выдержано замечательно. Ну, просто анатомический экземпляр. Пример. Спрашиваем, а мы спрашиваем, как такая тяжесть может возноситься? Вот вам католицизм. Сплошные мускулы, это борец. Это не спаситель наш, но это не спаситель. Это какой-то борец, который мускулистый, такой сильный мужчина, который возносится. А насчет догмата Петра Антония, конечно. Почему наши некоторые иерархи выступили как владыка Феофан Полтавский, Серафим Ну да, потому что, знаете, я вам скажу так, потому что они все кончили семинарию, кончили даже академию кончили, и в этом преподавалось, все это была схоластика. Мы заразились схоластикой, им трудно было оторваться. Это тут что-то невероятно новое. Оно хотя не новое, но оно настолько было представлено новым, что это их прямо шокировало. И я встречал таких даже протеереев старых, против Антония начал. Вы не поняли, я говорю, вы не поняли просто сущность. Почему Господь в Гефсиманском саду молился о чаше? Какой чаше? Неужели Христос боялся быть распятым, когда его ученики на худшие мучения шли и не боялись, а их учитель, Спаситель наш, боялся чаши, боялся крестной смерти? Нет, он боялся, нет, его человеческое естество, так сказать, не могло полностью принять, что у него выступила кровь с потом. Почему просто потом? Да потому что он видел, как Бог видел все наши грехи. Каждого из нас видел грехи. И о грех всегда страдания. Так вот, он, не совершивший греха каждого из нас, сострадал нам в нашем страдании от греха. Вот его эта точка зрения, его учение его. Не совершенно справедливо, вы ничего не можете сказать против. Сейчас Москва что-то хотела, что-то кулинарила, там что-то хотела придумать, ничего не, а потом испугалась, лучше не вмешиваться, и замолчали. А там уже какие-то попы стали уже, знаете, уже что-то такое, знаете, вооружились перьями, значит, мы. А все-таки нашлось еще благоразумие сказать, что, знаете, мы сядем в калошу, лучше этого не начинать. Хотели разоблачить Петра Антония. Знаю, что наш учитель, основатель нашей церкви Свобежной, нужно его бить. И там какие-то попы нашлись, какие-то чудаки, какие-то гордецы. Мы возьмемся за него, мы его разоблачим, и тогда церковь русская зарубежная разлетится вся. А там все-таки нашлись такие, которые сказали, осторожно. Это мы можем сесть в калошу. И завтра сядем в калошу. Мы были готовы им ответить. Готовы. Так вот, значит, Господь видел каждого из нас. Каждого лично, это только мог Бог. Каждого из нас видел в грехах наших и в наших страданиях от греха. И вот в этих страданиях Он нам сострадал. Не совершив сам греха, не участвуя в наших грехах, а участвуя в нашем страдании от грехов. И Он только просит одного. Маленькое слово. Господи, прости. Все. Чтобы это было только от всего сердца сказано. Господи, прости. И мы будем прощены сразу же. Вот это его главная мысль. Ну, конечно, его человеческое естество, нам не забывать этого, что он все-таки взял наше тело. Оно безгрешное, оно святое. Мы причащаемся его телом, но оно все-таки человеческое. Она не могла выдержать этого. У нее полилась кровь на лбу, кровь с потом. Потому что это невероятный подвиг, который нам не постижим, даже уму нашему не постижим. Подвиг, что каждый из нас, всех людей, которые уже ушли, которые живут и которые еще будут, он всех видел. И в каждом грехопадении нашем он с нами. Это может только Бог. Но человеческое естество его именно отразило тем, что она не могла выдержать такого невероятного подвига.
Выступила кровь, но слава Богу. Что можно сказать против? Креста, что он сразу его, какие-то там полуграмотные монахи на фоне, сразу его обвинили, что он против креста. Это же просто абсурд. Это вообще полное непонимание, это невежество совершеннейшее. Да. К сожалению, выступили же такие Что? ученые люди там, как Ученые, в кавычках. я имею в виду владыки, так сказать, была целая группа. Да. Которых называли духовными. Да, но если уже браться за это дело, то, значит, руки опускаются, ничего не скажешь. Ни одним словом он не отвергает креста. Он должен был быть распятым. Это завершение, потому что он человек, Бога-человек, и как человек он должен быть распятым. У него был распят был, да. Но ведь не в этом только одно страдание. Другое страдание есть еще, которое может быть хуже, еще даже креста, который он видел, во что превратился человек, которого он создал. Для него это было ужасно. То есть мы видим своего сына и свою дочь, видим, что она пошла не в ту сторону, ужасно, как мы страдаем, отец и мать, как мы страдаем, когда Господь видел столько людей, которых Он создал. Ну вот, уже не... Спасибо.